Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Живые в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господеве, заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавиться от сети ловчи и от словесе мятежна, плечма своим осенитя и под крыле Его надеешися, оружием обыдятся истины Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящей и беса полуденного, падет от страны Твоей, я тысяча, и тьма одесную Тебе, к Тебе же не приближится, обаче очима Твоим осмотришь, и воздаяние грешников узреши, яко Ты, Господи, упование мое Вышнего положил, еси прибежище Твое, не приидет к Тебе злое рано, не приближится телеси Твоему, яко ангелам своим заповестью Тебе, сохраните Тя во всех путях Твоих, на руках возьмут Тя, да никогда приткнешь о камень ногу Твою, на аспиды Василиска наступишь, и попереши льва и змия, яко на мя упова и избавлю, и покрыю, и яко позна имя Мое, воззовет ко мне и услышу Его, с Ним есть в скорби, изму Его и прославлю Его долготою дни, исполню Его и явлю Ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Миром Господу помолимся! Господи, помилуй! О Свышнем мире и о спасении душ наших Господу помолимся! Господи, помилуй! О оставлении согрешений, в блажении памяти приставшихся Господу помолимся! Господи, помилуй! Преснопамятный храбек Божий, покоя, тишины, блаженной памяти Господу помолимся. Господи, помилуй! Упростите всякое прегрешение, вольное и невольное, Господу помолимся. Господи, помилуй! По неосужденным пристати, у страшного престола Господа славы, Господу помолимся. Господи, помилуй! О,
плачущих, болезнующих, чающих Христово утешение, Господу помолимся. Господи, помилуй. Упуститеся им от всякие болезни, печали, воздыхания, и вселите их, и держи пресвящает свет лица Божия, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, я, когда Господь Бог наш учини души, вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, и держи все праведни пребывают Господу помолимся. Господи, помилуй. О, при чтении их недрек Авраама, Исаака и Иакова, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Божие Царство Небесного и оставление грехов, и спросивши тем и сами себе, друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи! Яко Ты си воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом ныне и присно и во веки веков. Аминь. Глас восьмый. Аллилуйя, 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 блаженни, я же избрал и приял си, Господи. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Память их в род и род. Благих водворятся. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глубиной мудрости человека любна вся строй, и полезное всем подавая. Едине Содетелю, упокой, Господи, души раб Твои, на Тя волпование возложиша, Творца и Зердителя и Бога нашего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Тебе истину и пристанище, и мамы, и молитвенницу благоприятную к Богу, Его же родила Иси, Богородица безневестная, верных спасений. Благословен есть Господи, научи меня оправданием Твоим, святых лик обрети источник жизни и дверь райскую, на обрящу и оспусь покаяние, погибшие овчарь есть. Во имя спаси и спаси.
и пресносущий престаршеся, того прилежно мученицы молите, долго разрешение нам даровати. Благословен Иси Господи, научи мя оправданием Твоим. Путь узкий, худший и прискорбный, си в житии крест яко я ремземший, и мне последовавшие верою, придите, насладитеся, их же уготовах вам почестей, и венце в небесный. Благословен еси Господи, научи мя оправданием Твоим. Образ есть неизреченный от Твоей славы, ощи язвы нашу прегрешений, ущедри Твое создание, Владыко, и очисти Твоим благоутробие. Возжеленное Отечество подожми, рая паки жителями сотворяя. Благословен еси Господи, научи мя оправданием Твоим. Еве улад несущих создавы мя, божественным почти, преступлением же заповеди, поки мя возвративы землю от нея же взят бы, на еже по подобию возведи, древнею добротою возобразитеся. Благословен еси Господи, научи мя оправданием Твоим. Упокой, Боже, рабы Твоя, и учини я, браи, и держи лица святые, Господи, и праведницы сияют, яко светила, усопшие рабы Твоя, упокой, презирая их вся согрешения. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и сиятельное единого Божества, благочестно поэмо пьюще, святые очи безначальны, со безначальны Сыне и Божественны Душе, просвети нас верою Тебе служащих, и вечного огня исхити. И ныне и присно, и во веки веков, аминь. Радуйся, чистая, Бога плотью родшая во спасение все, ею же род человеческий обрете спасение, тобою добрящим рай, Богородице чистая, благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе.
Боже. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, и о еже проститеся им всякому прегрешению вольному же и невольному. Господи, помилуй. Якода Господь Бог учини души их, и где же праведни упокояются? Господи, помилуй. Милости Божия, Царство Небесного и оставление грехов их у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Благодай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, вновь всякие плоти, смерть поправы, дьяволу празднивый, и живот миру Твоему даровавый сам, Господи. Упокой душу усопших рабов Твоих, вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, от недужа отбеже болезнь, печаль, воздыхание, всякое согрешение, содейное ими словом или делом или помышлением, яко благий человека любец Бога прости, яко несть человек, и же жив будет и не согрешит, ты бо един, кроме греха, правда Твоя, правда вовеки, и слово Твое истина, яко ты си. Воскресение, живот и покой, усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем, и с пресвятым и благим оживотворящим Твоим Духом ныне, и присно, и во веки веков. По велице и милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, ныпочем имя от беззакония моего и от греха моего очисти мя,
яко беззаконие мое ознаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишеся во слове всех Твоих и победише внегда судите ти. Себо в беззаконии зачат есть мы во гресех, родимя мати моя, себо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоей я явил ми еси. Окропиши мя и сопом и очищуся, омыши мя и паче снега убелюся. Слуху моему дася радость и веселье, возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззаконие мое очисти. Сердце чисто созижде во мне, Божий дух прав обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святаго не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом владычним утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся. Избави мя от крови, Боже, Боже, спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усне мои отверзиши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел, если жертвы дал бы хубо, всесожжение неблаговолиши жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно, Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды возношение и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Яко посуха пишеше слова в Израиль, обезне стопами, гонителя фараона видя потопляема, Богу победную песнь Твоим опияше. Упой, Господи, души усопших раб Твоих. Упой, Господи, души усопших раб Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне, и присно, и во веки веков. Яко же Ты, Господи Боже мой, вознеси рог верных моих блаже, и утвердивай нас на камени исповедания Твоего. Ой, Господи, души усопших раб Твоих. Ой, Господи, души усопших раб Твоих. И Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Не свят, яко же Ты, Господи Боже мой, вознеси род верных Твоих блаже, и утвердивай нас на камени исповедание Твоего. Паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Ище молимся упокоение душ усопших рабов Божиих, и уеже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй. Якуда Господь Бог учини души их, иде же праведни упокояются. Господи, помилуй. Милости Божия Царства Небесного и оставление грехов их у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего просим. О, дай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, духов и всякие плоти, смерть поправы дьяволу празднивы, и живот миру Твоему даровавы, сам, Господи, упокой души усопших рабов Твоих вместе светле,
Вместе злачне, вместе поконе, от нюда же отбеже болезнь, печали, воздыхание всякое, согрешение, содеянное ими словом или делом, или помышлением, яко благи, человека любец Бога, прости, яко несть человек, и же жив будет и не согрешит, ибо един. Кроме греха, правда Твоя, правда во веки, и Слово Твое истина, яко Ты си, воскресение, живот и покой усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с обезначальным Твоим Отцем, и с пресвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно. И во веки веков. Аминь. Воистину суета вся честная, житие жизни не соние, ибо в суе метеса всяк земнородный, яко же речи писание, егда мир приобряще, тогда вограв вселимся, и держи в купе цари и нищий, тем же Христе Боже, приставшийся в покой, яко человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Всесвятая Богородице, во время живота моего не остави меня, человеческому предстательству не веримя, но сама заступи, помилуй мя. Христос моя сила, Бог и Господь, честная церковь боголепно поотзывающий, от смысла чистого Господи празднующий. Покой, Господи, души усопших раб Твоих. Покой, Господи, души усопших раб Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Твоим блаже, утреннющих и души любови озари молюся, тя видите Слове Божий, истинного Бога, от мрака греховного взывающего. Покой, Господи, души усопших раб Твоих. Покой, Господи, души усопших раб Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Житейское море, воздвизаемое зря напасти бурею, тихому пристанищу Твоему притек вопиете, возведи, отли живот мой много милостиве. Покой, Господи, души усопших раб Твои. Покой, Господи, души усопших раб Твои. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Житейское море, воздвизаемое зря напасти бурею, тихому пристанищу Твоему притек вопиете,
возведи от ли живот мой много милость тебе. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, и о еже простите сим всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй. Яко да, Господь Бог, учини души, и где же праведни упокояются. Господи, помилуй. Милости Божия Царства Небесного и оставление грехов их у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже духов и всякие плоти, смерть поправы дьяволу празднивы, и живот миру Твоему даровавы. Сам, Господи, упокой душу усопших рабов Твоих, вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, отню душа отбеже болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, судейное ими словом, или делом, или помышлением, яко благи, человека любит Бог, прости, яко несть человек, и же жив будет и не согрешит. Ты бо един, кроме греха, правда Твоя, правда вовеки, и Слово Твое истина. Яко Ты си воскресенье, живот и покой усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем, и с пресвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Yeah.
подобным отроком. Халдея же, опаляющая веление Божие, мучителя увещала пить. Благословенницы Божий Отец наш. Покой, Господи, души усопших рабу Твои. Покой, Господи, души усопших раб Твои. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне, и присно, и во веки веков. Пламени преподобным Руссо источил еси, и праведного жертву водою повалил еси. Вся ботворишь и Христе ток мое же хотеси, вся превозносим во все веки. Покой, Господи, души усопших раб Твои. Покой, Господи, души усопших раб Твои. Благословим Отца и Сына и Святаго Духа Господа. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Бога человеком невозможно видеть, на него же не смею чиня ангельски взирати. Тобою же всечистое явися человеком слово воплощено, его же величающе с небесными войца ублажает. Покой, Господи, души усопших раба Твои. Покой, Господи, души усопших раб Твои. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Богородицу и Матерь Света в песнях возвеличи. Дуси души праведных восхвалятся Господи. Бога человеком невозможно видеть, на него же не смею чиня ангельски взирати. Тобою же всечистое явися человеком слово воплощено, его же величающе с небесными войца ублажает. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и же еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Судухи праведны, скончавшихся, души рад Твоих спаси упокой. Сокр...
Святому Духу. Ты есть Бог сошедший вон, и узы окованных разреши. Во веки веков, аминь. Едино чистая и непорочная Дева, Бога без семени рожая, молись, спастися душа. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей молимся, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я, когда Господь Бог учинит души, хотя же праведни упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царство Небесного и оставление грехов их у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже духов и всякие плоти, смерть поправы дьявола, упразднивый живот миру Твоему, даровавы сам, Господи, упокой душу усопших рабов Твоих, вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, отню душа отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими, словом или делом, или помышлением, яко благи человека любит Бог, прости, яко несть человек, и же жив будет, и не согрешит, ты бо един. Кроме греха, правда Твоя, правда вовеки, и Слово Твое истина, яко Ты си, воскресение, живот и покой, усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем, и с пресвятым и благим оживотворящим Твоим Духом ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшая, херувимая, славнейшая, без сравнения, Серафим, без исцеления Богослова, росшая, сущая Богородицу, Тебя величает. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Твоей Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Живыми и мертвыми обладай, воскреси из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистая Своя Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных, Отец наших и всех святых, души от нас, приставшихся рабов своих, вселедник праведных учинит, в недрях Авраама упокоит, и с праведными сопречтет, и нас помилует, яко благ, и человека любит. Аминь. Во
блаженном успении вечный покой подашь, Господи, усопшим рабом Твоим, и сотвори вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память. Души во благих во дворя, Бог да ублажит и упокоит их, и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Аминь.